и всем снова здравствуйте. Я долго не выкладывала видео, и у меня накопилось много для вас вещичек новых. И как вы знаете, сейчас. Так, первая новость одна. Я, если вы знаете канал Ангелишка 12, то я с ней поеду на дачу. Она моя подруга и соседка, Притом лучше. У меня три лучших подруги. Она Лена Клементьева из школы и Катя Курила из школы тоже. И Даша Архипова, четвертая. Тоже приблизились. Но все равно Лена Клементьева, Катя Конорева и, и конечно же, Ангелина стоят на первой полочке. Даже на второй, потому что я с ней не сильно очень похожа. И так-то так. Да. И начнем. Первая моя новость. То, что я нашла у себя такую книгу, как Остров сокровищ» и читаю ее. Но немного изредка и медленно. <свят> Потому что не по себя, а вслух. Дальше сегодня мне купили вот такую книгу «Монстер Хай». Вы знаете, я обожаю их. И у меня их 19. Кстати, вам мою новенькую показать. Александр Гейст Новый аккаунт Я обожаю Как и все остальные я если вы знаете У меня были распущены, я до сих пор Уставила те сериалы Хотя, может быть, и не оставила Я не помню Ну вот, Это Академия Мод Для модов заданница В конце наклейки, которые я наклеила, некоторые из них, потом немного покажу наряды. Я разные наклейки наклеила. Гули я придумала сама кофточку, а нарисовала и шортики приклеила. Это просифона Здесь у нее такой плащик, а это шортики с, с кофточкой дальше могу не просто наклеил такой из коллекция у меня дальше у меня попьр коллекции голодные игры для торы я сделаю ее из наклеек вот такая кофточка Венеры ее вот штаники тюфики, тюфон, и тушекифоны вот. одинаковые помню далеко вот Кладин сделал наряд голодный мир. она из луком не стрелять имеет и да последняя моя Винус, тоже голодный нивер она порядка владеет хорошо шпагой вот это первым просто заходили в отдел магазинчик где они как раз таки были и там еще мы нашли наклейки Мастерхайт

вот, обновления моего дневника еще произошли в как вы видите, простой такой, в старых видео, но я здесь приклеила Хизет, у меня подружка дала А3О2, вот такую птичку тоже А3О2. Зачем мне мини-кафлора? Ну, не хочу я ее выбрасывать. Ну, внимательно. Ну, да не хочется выбрасывать старые вещи. Самая моя любимая страничка, что мы возьмем с И первое это будет я ее возьму, а второе это да. чемодан. Это мой чемодан, у меня другой. Сказал чемодан. Я И вот это вот красивенькое платьице. Выгляжу как Алиса Трэйнчелли, плач... с бантиком платье. платьями, с распишенными глазами и бланинкой. Даже по фильму, что не такое платье. Но бантик есть. И ее мама накупила горолем. Тут порыжки не было, гады, они куда-то порыжки. Но цветочки тоже красивые. И В следующем видео будет обзор на него, и начнем мы, пожалуй. Я в когда они утерпят, на каких мы остановились. Не скажу никогда, я не будут это запоминать. На этом продолжим. Всем пока!